Первый огневой контакт у нас был этого же 27 числа, когда мы прошли шахтер. Шахтер мы прошли, в принципе, нормально по населенному пункту. Но там было, как вам объяснить, была засада. Была засада. Одна колонна у нас прошла нормально, вторая колонна у нас попала в очень большую засаду. Блин. После засады, блин, естественно, блин, колонна наша осталась впереди. Мы обеспечили блин, теловое прикрытие наших войск, и пошли на помощь нашей колонны которая попала в засаду. Мы успешно отбили эту засаду, ну, как сказать, очень жаль, что мы в той засаде потеряли очень много своих товарищей и очень много техники. После той засады, наверное, 20% нашей бригады и особого склада были, ну, уже не боеспособные были. Конечно, после этого он пытался попадать в такие засады и не допускать таких ошибок. Но понимаете, мы находились в тылу, вокруг нас был враг, мы не знали. На все 360 градусов были вражеские войска. Также ДНР и Российская Федерация. Российская Федерация в том числе обеспечала артподготовку, блин, которая накрывала наши позиции и не давала нашей артиллерии работать по позициям ДНР. 29-го мы с арт зашли на серебряный пункт Степановка. Там пробыла одна ночь. На следующую ночь на, началась по нашим позициям вести арт-подготовка. Арт -подготовка. Велась она около 4 часов, потом была затища. И примерно в 11 часов вечера шквальным огнем градом накрыла нас позиция арт-дивизиона. Ну и я получил осколочное ранение. Потом меня до, до, доправили до ближайшего санчасти, которая была полевая. Блин, обработали мне рану и вывезли в Запорожье в переносной госпиталь. Одесский, Одесский госпиталь там стоял переносной. Меня туда вывезли и там уже оперировали. Если честно, в тот момент я не задумывался об этом, и мой экипаж тоже об этом не задумывался. У нас практически не было времени на сна и на приемы пищи. Мы спали по часу по два в сутки, блин, это максимум, что мы могли позволить себе отдых. Все.